Путь была посвящена моей возлюбленной сестре, я исполняла у нее на свадьбе, а также ее посвящаю всем женатым парам и всем христианам, потому что мы все невеста Христова. Песня называется «Единая плоть», и эпиграфом здесь местописание Откровения 19.7 о браке Агнца с церковью. Совершаются браки на небесах, и это прочтёт любимые глаза. Ты это услышишь в верных сердцах. Совершаются браки на небеса. Бог есть любовь, Бог есть любовь, и душа к душе принула вновь, потому что течет вас Господа кровь, а в Христовой крови Божья любовь. Господь сотворил единую плоть. Вас было двое, теперь вы одно. Единое сердце в духе одно. Господь сотворил единую плоть. Судьба на двоих, путь Божий один. Вера, надежда, любовь все едино, благословляет Господь вас отныне, быть вместе вечно и вечно с Ним. Совершается брак наш на небесах, небесный жених заберет скоро нас. Мы церковь Христова, невеста Его. Обручит дочь Сиона, Бог с Иудейским царем.